Екологічно чисті продукти тепер можна вирощувати у себе вдома. Студентки з Харкова розробили проект міні-городу, який кожен може розмістити у себе в квартирі. Ми придумали таку конструкцію, яка ви можете в три яруса або в чотири яруса розполагати ваші йомкості з. растениями, и они будут у вас расти. А наша система полива, то есть вы сверху вниз поливаете сверху и идет вниз, то есть помогает вам равномерно поливать растения и чтобы они не заливались, то есть как бы, потому что у нас внизу стоит дополнительная емкость для воды, которая принимает, и получается, что у вас больше шансов вырастить действительно хороший урожай давайте о том что за такую систему садовник одночасно может выращивать разные культуры на невеликій площади. огородик можно размещать на подоконнике на балконе, в комнате в принципе если у вас там есть где-то место и он занимает высотой около метра да? и шириной как говорила 20 сантиметров ну, то есть диаметр там круглое основание. Подібні проекти відомі у світі. Юлія наводить приклад і відразу зазначає, що аналог досить громісткий та вимагає багато уваги. Є... аналоги в мире, да, особенно в Америке, но у них образец достаточно дорогостоящий, то есть и заказать его ну, не очень хорошо, плюс при пересылке с ним может что угодно случиться. И, но там такая вот, я думаю, что не очень удобная деталь то, что он работает как насос, и там не в грунт засаживается растения, а в дренаж такой, и там жидкость с полезными веществами она как бы проходит. Но она не очень удобная, то есть І не дуже, в общем, підходить для нас і так, як требує, доповніте, щоб это был электровход какой то тобто свої складності. На даний момент дівчина вже закінчує збирати макетний варіант. Після чого планує пропонувати свою розробку широкому загалу. Юлія впевнена, що проект буде успішним, оскільки тема екологічно чистих продуктів зараз у тренді.